халате, пальто и неопределенной формы тапочках Лолита Милявская пустилась в пляс в московском кафе. Зажигательные танцы певица устроила под новый хит Филиппа Киркорова «Цвет настроения синий». В тексте песни она увидела намек на пьющих и не пьющих людей. Насколько синей была сама Лолита в этот момент, неизвестно. Фанаты решили, что она такая все-таки веселая по жизни.